цей об'єкт, міська лікарня номер 4 у Павлограді, є дуже важливим, оскільки тут на постійній основі можуть лікуватися десь 300-350 осіб. І тим більше цей важливий проєкт, тому що ми тут беремо участь разом із нашими партнерами міжнародним Світовим банком, які допомагають будувати, купувати обладнання. Наразі вже навіть виділено фінансування для сучасного обладнання на $4 мільйони. І вже навіть проведений тендер. Але ми бачимо, що певні роботи ще не завершені. І тому ми сьогодні з підрядником нашим колегою проговорили першочергові задачі, скоро вже зима, що треба зробити, щоб пацієнтам було комфортно тут лікуватися. Це в першу чергу вікна, фасад та прийомне відділення, щоб ліфтом могли пацієнтів возити, а не вулицею до відділення МРТ, як це зараз відбувається. Це критичні завдання, які ми сьогодні проговорили. В принципі, у нас є перелік пріоритетних медичних закладів, які фінансує обласний бюджет. І зараз ми на окремий контроль поставимо добудову чи реконструкцію, залежно від типу об'єкту, який ми маємо зробити у 2019 році та першому півріччі 2020 року. Тому що головна мета, щоб у нас дуже багато воїнів АТО, дуже багато пенсіонерів. Ми маємо надавати дуже якісні медичні послуги, і тому ми визначаємо, який той самий пріоритетний список, де найбільше людей, щоб вони могли якісно обслуговуватися в області, у нашому рідному регіоні. Жицкая Ирина Владимировна, с 24 вересня 2019 года я генеральный директор данного учреждения, коммунальное предприятие Павлоградская городская больница номер 4 Павлоградской городской рады. Световой банк в 2015-2017 года была такая программа по снижению заболеваемости сердечно-сосудистыми болезнями и по улучшению диагностики, лечения пациентов сердечно-сосудистой патологии. Выбирались в области несколько больниц, которые могли попасть под этот проект. То есть это больницы интенсивного лечения, которые могли оказывать помощь пациентам. В основном это шло на инсульты, инфаркты, неотложная помощь, маршрутизация пациентов ближайших территорий согласно европейским протоколам. Наша больница выбрана одна из нескольких была, и в 2017 году этот проект уже был подписан, была запущена уже проектная документация, и в 2018 году в январе потихонечку началось строительство. То есть, как вы понимаете, как и в любой больнице старой постройки, приемно-диагностическое отделение было очень маленьким, и не было сортировки потока пациентов, легкая, средняя, тяжелая степень тяжести, не было условий для получения качественной медицинской помощи. Мы же сейчас лечим по протоколам европейским, мы все идем европейские протоколы, качество лечения и так далее, то на сегодняшний день не было даже помещений, где можно было оказать эту помощь, где не нужно было бы пациента из одного части здания перевозить в другое, чтобы сделать там рентген или какого-то специалиста, чтобы посмотрел. Поэтому был предложен этот проект, и мы его приняли, мы разработали здесь вместе с проектировщиками, разрабатывали, как будет сортировка пациентов идти, какие службы должны находиться. То есть современный такой emergency, то есть современное отделение неотложной помощи, где присутствовать должны были все специалисты, начиная от врачей-реаниматологов, заканчивая травматологи, хирурги, терапевты, педиатры. То есть человек, пришедший в данном случае имевший какую-то патологию или доставлен с машинами скорой помощи, должен был обслужен в течение какой-то определенного времени, и все должно быть на местах. Все диагностическое оборудование, если нужно, малое операционное. Они оказываются, но на сегодняшний день это очень сложно, потому что, чтобы вы понимали, в одном части здания находится травматологический пункт, в другом части здания находится, например, врач-терапевт. Это нужно время, чтобы пройти. К тому же анестезиологу, если нужно какую-то помощь оказать
ему нужно пробежать полздания где-то, а так все находится на местах. Плюс включая рентген, компьютерная томография, магнитно-резонансная терапия. Если инсульты, инфаркты, это компьютерная томография, тут же невропатолог, тут же начинаются всевозможные процедуры, которые необходимы согласно медицинским протоколам. Все в одной, согласно тем же клиническим протоколам, которые разработаны, и МОЗ рекомендует их для оказания, для улучшения медицинской помощи, лечения тех же инфарктов и инсультов необходимо обязательно ангиограф, обязательно МРТ, компьютерная томография. То есть есть перечень определенного диагностического оборудования, которое необходимо, чтобы было для того, чтобы в кратчайшие сроки оказать помощь. И, в общем-то, в этом проекте это все включено. Помещение должно быть, это должно быть свободное помещение для того, чтобы можно было развернуться и каталками, и несколько каталок, и это, если это группа врачей работает, бригада. Яке ваше бачення потім по підряднику, да? Давайте. Ми заклад ради надає ургентну медичну допомогу. Тут знаходиться 200 Соответственно, мы выявили здесь ряд дополнительных работ, которые не были вообще до 110 мм, не было усиления стен, не было частичного демонтажа, земельной работы. В общем, Тільки перші, первый этаж, подвальная часть. Остекление здания, кровля не меняется по проекту и, соответственно, переделывается малая пристройка и большая пристройка. Мы все это время, в свое время сформировали пакет документов, ждали только через 5 месяцев. Некоторые проекты по выносу ничего сети мы ждали порядка 3. Додаткового года, відповідно до якої строк виконання робіт продовження до 22 грудня. Финансировано, то есть мы подавали те работы, которые сделали видеоарты выполненных работ, убирали. Плюс те дополнительные работы, которые вторую часть мы определили по задаче заказчика, мы точно так же пакетом документов выдали, и нам до сих пор не согласовали эти документы. У них долго идет рассмотрение, то есть у них там, Якщо да, по- у них що вони На сегодня. рассмотрение. сейчас на рассмотрении. Пока, Часть? да, часть На тех какую доп. сумму работ, будет? которые Примерно 1,5 миллиона. Начало 2017 года, когда мы играли в этот тендер, который проводился. Соответственно, определили первоочередные задачи, это устройство и какую-то структуру здания, чтобы можно было потом выполнять уже внутри работы по инженерным системам, когда нам дадут отредактированный проект. там на 4 мільйони доларів за рахунок цього банку. А його ми навіть не можемо поставити, тому що ліфт не працює. От їх заводять на цей пост, тут один працює ліфт, піднімають відділення, там вже роблять обстеження. Якщо нам потрібно з відділення. Будівлі. В будівлі є у нас ліфти, у нас їх 3. Ми вже Через центральний вхід, да? так, через центральний вхід у нас перекритий там вхід. Через приймальне відділення, якщо зробити з вулиці, возити пацієнтів з обстеження. Тобто це першочергові роботи, найтерміновіші, найкритичніші. Найтерміновіші роблені вікна і коли Це пішов працюючі дощ, відділення. так, це працюючі відділення, ви зрозуміли, на стіни, на ремонт, який вже там зроблений. Це вікна доставити, які там, ну там у нас одне вікно залишилося з вами. Килограмм стоило 260 тысяч гривен. На сегодняшний день стоимость, то, что мы наладить и сдать Котлоназур, минимум 850 тысяч. Нет, 3 лифта. Демонтаж 4 лифтов, у них 4 лифта, демонтаж 4 лифтов и монтаж спуска наладки 3 лифтов. А 4-й лифт, вместо него будет коммуникационная шахта. Просьба как-то может изыскать, дабы мы пошли решать вопросы, которые дают
фінансування, будь ласка, по ліфту. Щоб не чекати там 3 тижні, а вже зробити цей. О, це на який термін ми планували? Я бачу на 20 рік. І ця прибудова. Общестроительную часть мы выполнили. Сейчас мы заканчиваем только парапетную часть. Туди є пацієнти, туди буде заводити? Здесь один лифт замена подлежит. який ми плануємо. Якщо ми вже розмовляли і про це все розповідали, що для того, щоб проходило будівництво, і ми не Где надо там закладная, где надо пробить отверстие, работы проводятся по машинному отделению и Міську голову, да, ми сказали, дізнатися, чи можемо хоча б один зробити. Не треба відразу 3, хоча б один робити, але швидко. І другий варіант дачі Світового банку, що можемо ми ці 250 тисяч на один ліфт використати. Да? У нас 2 сценарії виходить, так? Да? А якщо він у нас у лікарні, то на зв'язку? А, ось там, де люди ходять, знаходяться. Ну, тобто коридор треба доробити. Щоб він був безпечний для щоб можна пацієнта. було тут транспортувати. провести. Не через тройку. Вот так. Да, и, ну, чтобы не через улицу, как сейчас временно мы договорились. Так, щоб це А вход один или есть еще какие-то дополнительные? Если тут где-то Просто строительную работу расположена все. Щоб зробити цей вхід, ліфт і половинку хоча б коридору до марафону. Когда приемное отделение. Плюс 100 тисяч давайте. У вас підряд, ви цим розполагаєте, і вам повертається правоохоронні органи, на якій підставі ви, не виконуючи роботу, звертаєте. Я на міського голову. Ну, а, и ви на як заказчика, и на заказчика, с которым мы договорились. 2 дня занято. Так. То есть опять же письмо. Да, смена, это письмо. Їздимо через вулицю на приймальний Тут всі поверхи зараз працюють? Так, всі. Окрім першого. Окрім першого. Ну ясно, це Прийом, таке Поки рішення, да, проміжне це було. На грудень 19 Еще ж нам тут нужно. Потому что здесь как раз мокрый процесс. Очень растяжка. Первый слой пароизоляции. Здесь проходило 2 низковольтных 0,4 киловольта кабеля, которые питали блок больницы. Они Робити вже коли був, коли початок робіт був. ориентировочно это лето прошлого года. Ну і що, за рік ви тільки оце зробили? Не, я сейчас договорю. Мы когда ввели сети, сдали их в надлежащем порядке, их проверили, эти сети, потом мы откопали котлован. Ехала существующая лента здания. Фундамента. Там ФЛ, горная такая плита, то есть была фокальная часть